Привет всем! Вот возле камина я бы сидел вечно. Я и смотрю, что моя собака Альма вообще любит лежать, смотреть на огонь. Она с малых лет привыкла здесь. Я вот поставил раскладушку такую, и она напротив камина лежит, смотрит, наблюдает. Да, Альма? Видишь? Так внимательно смотрит, как огонь горит. Тепло, Альма, да? Скучно, скажи. Лежу, смотрю на камин. Охота побегать. На улице сильно сыро у нас. Сейчас мы целый час гуляли, она устала. Теперь будет отдыхать, да? Альма, о, Альма. Жарко, наверное, сильно она двигается.